Почему люди, начиная принимать продукт, у них идет обострение и кашель? Стандартно это кашель. Стандартно кашель. Объясню простым русским языком. Первое, что делает человек, это вдыхает. Это основа жизни дыхания. Но именно в основном агрессивная среда, то есть вирусы попадают в первую очередь через что? Через дыхательные пути. И если дыхательные пути не защищены, мы получаем кашель, мы получаем воспалительный процесс горла, глотки, носоглотки и так далее. И если же у нас есть хороший иммунный ответ, то именно кашель в первую очередь является как раз критерием для организма, это его функциональная динамика рефлекса выбрасывания этих бактерий наружу. Если кашель сухой, мои хорошие, радуйтесь. Если кашель уже мокрый, это уже, конечно, проблема, это уже внутреннее заболевание, более активное. То есть часто кашель является фактом выброса. Все элементарно. Человек в чихе и кашле выбрасывает до 30 миллионов бактерий. Можете себе представить объем? Вот так.